Алексей Пешков, более известный под псевдонимом Максим Горький, является одним из наиболее влиятельных и знаменитых писателей СССР. Он был самым издаваемым автором советской эпохи, поэтому неудивительно, что его 5 раз номинировали на Нобелевскую премию по литературе. Из биографии Горького становится ясно, что он был действительно культовой личностью, стоящей практически на одной ступени с А.С. Пушкиным и Л.Н. Толстым. Его произведения еще при жизни стали классикой отечественной литературы. Детство и юношество. Алексей Максимович Пешков родился 16 марта 1868 года в Нижнем Новгороде. Его отца звали Максим Пешков. Он работал простым столяром, а позже был руководителем одной пароходной конторы. Мать писателя, Варвара Васильевна, довольно рано умерла от чехотки. В связи с этим за воспитание маленького Алёши взялась его бабушка Акулина Ивановна. Жизнь Алексея Пешкова была непростой, поэтому уже в 11 лет ему пришлось пойти на работу. Он был посыльным в продуктовой лавке, затем буфетчиком на корабле, а потом помощником пекаря и иконописца. В таких произведениях Горького, как «Детство», «Мои университеты» и «В людях» можно найти достаточно много подробностей его биографии. С самого детства Максим Горький тянулся к знаниям и мечтал получить хорошее образование. Однако попытки поступить в Казанский университет не увенчались успехом. Вскоре, из-за того, что Горький состоял в марксистском кружке, его арестовали, но потом все-таки отпустили на свободу. В октябре 1888 года Алексей Максимович начинает работать сторожем на железной дороге. Когда будущему писателю исполняется 23 года, он решает все бросить и отправиться в путешествие по России. Ему удалось дойти пешком до самого Кавказа. За время своих путешествий Горький получил массу впечатлений, которые в будущем отразятся в его биографии вообще и творчестве в частности. Алексей Максимович Пешков. Настоящее имя Максима Горького — Алексей Максимович Пешков. Псевдоним Максим Горький, под которым его знают большинство читателей, впервые появился 12 сентября 1892 года в тифлисской газете «Кавказ» в подписи к рассказу «Макар Чудра». Интересен факт, что у Горького был еще один псевдоним, которым он иногда подписывал свои работы — Ягудиил Хламида. За границей. Получив определенную известность, Горький едет в Америку, а после этого в Италию. Его переезды никак не связаны с политикой, а продиктованы исключительно семейными обстоятельствами. Справедливости ради нужно сказать, что вся биография Горького пронизана постоянными поездками за границу. Только под конец жизни он перестал находиться в непрерывных разъездах. Путешествуя, Горький активно пишет книги революционного характера. В 1913 году он возвращается в Российскую империю и поселяется в Санкт-Петербурге, работая в разных издательствах. Интересно, что хотя сам литератор имел марксистские взгляды, к Великой Октябрьской революции он отнесся достаточно скептически. После окончания гражданской войны Пешков вновь уезжает за границу из-за разногласий с новой властью. Лишь в 1932 году он окончательно и бесповоротно возвращается на родину. Творчество. В 1892 году Максим Горький публикует свой знаменитый рассказ «Макар Чудра». Однако подлинную известность ему принес двухтомный сборник «Очерки и рассказы». Любопытно, что тираж его произведений был втрое выше, чем тиражи других писателей. Из-под его пера один за другим выходят рассказы «Старуха» и «Зергиль», «26 и одна», «Бывшие люди», а также поэма-песня о буревестнике и песня о соколе. Помимо серьезных рассказов, Максим Горький писал и произведения для детей. Ему принадлежит множество сказок. Наиболее известные среди них «Самовар», «Сказки об Италии», «Воробьишка» и многие другие. Именно Горький впервые в СССР начинает издавать детский журнал. Современники отмечают, что он действительно очень любил детей и часто организовывал ребятам из бедных семей настоящие праздники. В краткой биографии нет возможности привести все примеры его простоты, искренности и душевной детскости. Свой творческий талант и философские идеи Горький выразил в таких произведениях, как «На дне», Егор Булычев и другие и «Мещане». В них ему удалось в полной мере раскрыть потенциал драматурга и мыслителя и показать людям то, как он видит окружающий его мир. Романы «Мать», «Дело Артамоновых», а также повести детства и «В людях» внесли существенный вклад в русскую литературу. Последним произведением Максима Горького является роман «Эпопея. Жизнь» Клима Самгина, который еще называется «40 лет». Писатель работал над ним в течение 11 лет, но так и не закончил.
Интересный факт биографии. Максим Горький, как выдающийся писатель, очень много читал. Так вот, по некоторым данным, скорость его чтения составляла 4000 слов в минуту. Этот пример приводится почти во всех учебниках по скорочтению. Личная жизнь. Личную жизнь Максима Горького можно назвать достаточно бурной и насыщенной. Его биография буквально пестрит яркими и необыкновенными женщинами. Официально он лишь один раз вступал в брак, когда ему исполнилось 28 лет. Свою супругу, Екатерину Волжину, Горький встретил в одном издательстве, где та работала корректором. Спустя год после свадьбы в их семье родился мальчик Максим, а позже девочка Екатерина. Справедливо заметить и то, что помимо родных детей, писатель воспитывал еще и своего крестника Зиновия Свердлова, который позже взял себе фамилию Пешков. Тем не менее, семейная идиллия продолжалась совсем недолго. Очень скоро брак Горького и Волжиной стал напоминать не взаимную супружескую любовь, а просто дружбу или вообще партнерство. Семья не распадалась только благодаря детям. Однако, когда неожиданно погибла их дочь Катя, семейные узы были расторгнуты. Хотя нужно заметить, что Горький до конца своих дней поддерживал отношения с бывшей супругой и оказывал ей всяческую помощь. После расставания с Екатериной Волжиной Горький познакомился с театральной актрисой Марией Андреевой. Инициатором их встречи был сам Антон Павлович Чехов. В результате Мария прожила с ним 16 лет, хотя официально их брак зарегистрирован не был. Напряженный график востребованной актрисы вынуждал Горького неоднократно уезжать в Италию и Соединенные Штаты Америки. Интересно, что до встречи с Горьким у Андреевой уже были дети, сын и дочь. Их воспитанием, как правило, занимался писатель. Сразу же после революции Мария Андреева серьезно увлеклась партийной деятельностью. Из-за этого она практически перестала уделять внимание мужу и детям. Вследствие этого в 1919 году отношения между ними потерпели сокрушительное фиаско. Горький открыто заявил Андреевой о том, что он уходит к своей секретарше, Марии Будберг, с которой он проживет 13 лет, и тоже в гражданском браке. Знакомые и близкие писателя были в курсе, что эта секретарша имела бурные романы на стороне. В принципе, это объяснимо, ведь она была на 24 года моложе своего супруга. Так, одним из ее возлюбленных был знаменитый английский писатель Герберт Уэллс. После кончины Горького Андреева сразу же переехала к Уэллсу. Существует мнение относительно того, что Мария Будберг, имевшая репутацию авантюристки и сотрудничавшая с НКВД, вполне могла быть двойным агентом, работая как на советскую, так и на английскую разведку. Смерть Горького. Последние годы своей жизни Максим Горький работал в самых разных издательствах. Все считали за честь печатать столь знаменитого и популярного литератора, чей авторитет был непререкаемым. В 1934 году Горький проводит первый всесоюзный съезд советских писателей и выступает на нем с основным докладом. Его биография и литературная деятельность считаются эталоном для молодых талантов. В этом же году Горький выступает в качестве соредактора книги «Беломорско-Балтийский канал» имени Сталина. Это произведение Александр Солженицын охарактеризовал как первую книгу в русской литературе, воспевающую рабский труд. Когда неожиданно погиб любимый сын Горького, здоровье писателя резко подкосилось. При очередном посещении могилы погибшего он серьезно простудился. В течение 3 недель его мучила лихорадка, из-за которой 18 июня 1936 года он и умер. Тело великого пролетарского писателя было решено кремировать, а прах поместить в Кремлевской стене на Красной площади. И интересен факт, что перед кремацией мозг Горького был извлечен для научных исследований. Загадка смерти. В более поздние годы все чаще стали поднимать вопрос относительно того, что Горький был намеренно отравлен. В числе подозреваемых лиц был народный комиссар Генрих Ягода, который был влюблен и имел отношения с женой Горького. Подозревались также Лев Троцкий и Иосиф Сталин. В период репрессий и нашумевшего дела 3 докторов обвинялись в смерти Горького. Максима Горького 5 раз номинировали на Нобелевскую премию по литературе, но так и не вручили ее. Последний раз его представили к награде в 1933 году. Тогда в списке номинантов были сразу 3 русских писателя — Горький, Мережковский и Бунин. Награду за строгое мастерство, с которым он развивает традиции русской классической прозы, вручили Бунину. У него, как и у Горького, это была 5-я номинация. Горький общался со Львом Толстым.
Впервые писатели встретились в январе 1900 года в Москве в доме Толстого и вскоре начали переписываться. Толстой внимательно следил за творчеством Горького. Он писал: «За ним всегда останется крупная заслуга. Он показал нам живую душу в босяке. Жаль только, что он много выдумывает. Я говорю о выдумке психологической». Горький посетил Соловки и строительство Беломорско-Балтийского канала, на котором трудились заключенные. Писатель назвал советские лагеря небывалым, фантастично удачным опытом перевоспитания общественно опасных людей, а в 1930-х редактировал сборник «Беломорско-Балтийский канал» имени Сталина «История строительства 1931-1934 годы».